чайника! Привет! Мы рассказывали Ходил на поля молодой агроном, говорил, что земля вся в наряде цветном. Хороша земля, мой край дорогой, люблю тебя всей русской душой. Хороша земля, мой край дорогой, люблю тебя всей русской душой. Такой звонкий, не достался голос. Захотелось очень мир мне посмотреть. И однажды утром в суматошный город я уехал, чтобы песни городские петь. Вот так у нас протекает работа. Мало того, что мы понарезали таких полос, индивидуально их всех обработали. Теперь возле каждой этой полосы нужно белую плитку также вырезать нужных размеров. Короче. И дорабатывать черепахами, фрезами. И опять черепахами, просто разного диаметра. Вот такие кусочки надо вырезать, отшлифовать их, чтобы размер в размер подогнать. Выставить его, приклеить. Примерно происходит это вот таким образом. Я сейчас просто образно не клею, но показываю, как вообще будет происходить весь процесс. Ну вот. И таких кусочков у нас хватает. Здесь по кругу еще их в достаточном количестве. По тому ряду. Такие большие вот как вот этот. В общем, хватает чуть больше, чуть меньше. Их полно. Такая работа, она, естественно, должна оплачиваться отдельно. Квадратные метры плитку, когда стелишь, это одно. Заусовка под 45 это второе. Высверливание отверстия это третье. Вырезание там под два ножа где-нибудь, откосы и так далее, четвертое. Ну и чистовой рез, видимый чистовой, который я подготавливаю под заводской. У него отдельный ценник. Для этого можно посмотреть прайс-лист, и для каждого города, в принципе, свой актуальный на определенный год прайс-лист. Работы тут просто огромное количество. Вот взять по времени, сколько укладывается кафель, вот ровно столько же времени один человек, ну это я нахожусь на подрезке. Режу, шлифую без конца, без края. Я еще не положил ни одной плитки. И не положу, у меня просто нет времени. Все время нужно подрезать, вырезать. От таких манюсеньких треугольничков до больших таких фигур. И бегаешь по 10 раз, самое интересное. Если бы с первого раза зарезал, да, и все уже четко. Нет. Вот несмотря на то, что... Так, где он наш родной? Все вещи, необходимые линейки, штангли, циркули,
Но есть, промеряешь, но по факту, все равно по факту идешь, все равно миллиметр, полмиллиметра можно счесать. Так что такие у нас пироги на объекте. Всем пока. Как здесь я считал вообще всю работу. В общем, каждая полоска, вот, допустим, которая вот черного цвета, вырезалась отдельно. И в каждой белой плитке, где мне нужно было вот отрезать здесь такую форму, здесь мне надо было разрезать, вот как здесь, покажу ближе. То есть треугольник отрезать, вставить черную плитку, потом еще вот таких вот моментов здесь огромное количество. Что я тут считал? Я считал квадратуру. Квадратура, допустим, $15. Квадратный метр это постелить, если плитку. И погонный метр реза чистового, видимого. То есть я режу плитку, каждую, которую мне нужно резать, потом ее в размер, потом ее шлифую черепашками. Вот рез с одной стороны, просто вот рез погонный метр один стоит 150 гривен. Но там не должно быть скола. В данной ситуации скола вообще нету. Она как заводская. Ну, то есть умножать надо. Сколько метров у нас зарезано, умножаем на 150 гривен. И квадратные метры так же само умножаем на 15, ну, условных единиц. Это условно. Потом у нас есть такие вот примыкания окна. Здесь так же самое. Надо примкнуться, не просто отрезать, а надо так же самое отшлифовать. Вот примерно, да? Так же самое нужно отшлифовать край, чтобы было четкое примыкание. Вот это примыкание тоже стоит 150 гривен погонный метр. Взять вот врезка в окно. Это у нас идет как отверстие. Так как это керамогранит, 5 условных единиц стоит одно отверстие в керамограните. Считаем, сколько отверстий, умножаем и понимаем, сколько это стоит.